Доброго ранку, шановні полтавці. Сьогодні у нас в гостях лідер групи Онейроїд Андрій Буркунов, а також судинний хірург вищої категорії. Людина дуже багатогранна, яка поєднує дві професії. Крім цього, крім цього, в нього також дуже багато а, різноманітних занять. Доброго раночку вам, Андрію! Доброго утро, Маріночка, Доброго утра всі телезрителі, які сьогодні в цей понеділок стали так рано від uh, от Ворського Рукербова і путішествує на роботу і проведе uh, в кругу сім'ї і близьких і родних. Доброе утро! Uh, давайте розпочнемо з першого питання. Давайте нагадаємо нашим телеглядачам, звідки виникла назва uh, гурту Онейройт. Що це означає, і саме коли була створена група? Uh, в 1900, дев'ятсот далеком, далекому 1992 році. В 1992 году два друга, Анатолий Волик и я, Андрей Баркунов, которые только-только пришли из советской армии, ну, советско-украинской армии, тогда уже Советский Союз как год как не существовал, мы служили фельдшерами в армии, до этого мы закончили медучилище фельдшерами, мы знали медицинскую терминологию, собирались и, и, собирались и поступили в этом же году, в 92 поступили в медицинскую академию, тогда еще стоматологический институт был, и поскольку мы знали терминологии медицины и увлекались психиатрией, мы решили назвать группу психиатрическим термином «он Что это такое? Это психиатрический термин, состоящий из двух частей. Первое – это «онейрос», что по-гречески обозначает «сон». А «ид» – это подобие чего-то. Например, «гуманос» – человек, «гуманоид» – подобный. Также «онейроид» – это «подобный сну». Прямой перевод его – «подобный сну». А Применялся он при э, психических заболеваниях, которые называются анероидные состояния. То есть это когда человек, так как они называли психиатры, смотрит мультики. У него перед глазами раскрываются масштабные сцены катастроф, гибели мира, нашествия инопланетян. Но в отличие от делириозного синдрома, например, э, пациент или больной сохраняет критику. То есть он понимает, что это неправда. Поэтому в анероиде очень много странных текстов, странной музыки, которая, в принципе, как иллюзия, как иллюзорность, как сон работает. Но достаточно есть и бодеры <laughs> современные песни. <laughs> Ой, вы сказали, что была группа в 1992 году. Это да. уже 24 года. Это в да. грудне, это уже будет юбилей у вас. Да, 25 лет. Да, ну, вы что-то думали с приводу ювелей? Чи не Но задумались над этим вопросом? Мы каждый год, наше день рождения считается, это первый концерт группы Android. Сами мы придумали название чуть раньше, в начале 92 -го года, а первое выступление мы дали в 92 году в э, декабре, 23 декабря. И мы считаем, что конец декабря это день рождения нашей группы, и мы каждый год, начиная с пятилетия группы, то есть вот в этом году уже будет 20 лет подряд, мы делаем день рождения группы Android и проводим однодневные или двухдневные маленькие сейшины, фестивали с участием групп, Полтавських і приїжджих, які грають в этом году, я надеюсь, тоже все це буде, не знаю, де проходить, але в конце декабря або в начале января ми будемо, як всегда, праздновать свой очередной юбилей. Як ми можемо дізнатися, коли це все буде? Є окремий якийсь сайт, да. група. група Розкажіть. героїв є сайт. На цей сайт заходите. Там, во-первых, вся бібліографія, вся наша історія, всі наші альбоми, всі наші диски, тексти, всі э, люди по. Позиции а нейропедии, все люди, участвующие и когда-то участвовавшие в группе Анейроид. Их на данный момент уже насчитывается более 100 человек. 100 больше человек. 100, человек. За, около 100 це, человек? за 24, 24 -а. 4 года проиграло больше 100 человек в группе Анейроид. Там ну, все 100 не представлены, но где-то около 70-80 человек есть. Там нажимаешь ссылку, там его фотография, когда он играл, то есть все, что он делал, когда в бубен бил, когда на аккордеоне играл, когда что-то делал. Все у меня вот такое відразу сразу возникло. А кто, кто за цим всем следует? Да. Я ж певна це все вы да. разрабатываете. Ну, моя вам шана, честно. Ну, это э, такая копитка ра... работа. Не, сайт делал Максим Ганжа. Очень хороший наш в, в веб-дизайн студии Fox. У него такая дизайн студия. Очень прекрасный он сайт сделал. Нам подарил на день рождения. Он хороший. Мы, ну, дизайн мы с ним обсуждали, как это все выглядит. Там большая видеогалерея, фотогалерея. Все наши альбомы, тексты всех песен, даже те альбомы, которые уже утеряны там есть. То есть и большая подборка аудиоматериала, и наши номерные, 8 номерных альбомов, которые мы издали в разное время, одна еще на кассетах была, и компакт-дисках в разных студиях Украины. Поэтому и там вы можете все прочитать. И плюс у нас ВКонтакте две, к сожалению, ВКонтакте, и в Фейсбуке одна, и ВКонтакте две, а он и роет, просто набираете латиницей, и там две группы, где есть текущие новости, все отчеты о наших выступлениях. Мы выступаем часто, практически каждую неделю, может раз в две недели выступаем где-то на каких-то фестивалях, на клубах, в клубах, где-то на каких-то концертах в Полтаве, в основном, реально в ближайших городах. Поэтому набирайте просто в поисковике в Угор он и и вам и вываливается. Все выпадает сразу. Выпадает. Да, потому что мы достаточно активно и давно существуем в интернете и нас как бы там гугл поисковик на слові сразу. І спочатку можна дізнатися, ваш гурт дуже багатограний. В його арсеналі я читала десь близько 15 альбомів, правильно? 15 альбомів тільки, от які були магніти альбоми, от які деякі з них записані, а деякі не записані. І 9 у нас номерних альбомів, то есть это официальные mm -hmm. альбомы, на которые на который був прес-реліз, которые зделаны, которые, которые випущены з обложкою определённой. То есть около приблизно около 25-30 альбомів. На чим пра працюєте зараз? У нас такой процесс многогранный, поскольку мы играем достаточно давно и непрерывно. То есть, мы практически, кроме 2000, 2002 года, мы не прерывались, практически играли в живым, живым коллективом. В 2002 году у нас была проблема с составом. Я делал альбомы дома на компьютере, сам называется Партизан Пати. И альбом под Дансполье. На компьютере я сам скручивал все mm -hmm. песни в электронном виде и пел туда. Есть этот альбом, можно услышать в интернете, там все у нас есть. Так вот, после 2005 года, то есть 10 лет назад, мы начали делать концептуальный альбом. Что это значит? Если раньше альбом Гибернация и Тиша были 10 на него. Это были просто песни, хотя они, они все у нас выпускались альбомами. Толик делал специальную подборку стихов, Анатолий Волик пишет стихи, мы вместе с ним придумывали музыку. До... Тобто Анатолий Волик, он пишет тексты песен, только он пишет, да. больше никто. Да, да, всех, а да. вы пишете музыку. Да. Часть вас раньше... тандем разом, да, а раньше... ходим вся группа и выконывает да. там, ну, расплановывает, каждый до Раньше примет. я играл на гитаре и пел, а Толик играл на бас-гитаре и придумывал тексты. И мы сначала придумывали с ним песню, а потом подключались барабанщики, аранжировщики, клавишники, трубачи, саксофонист у нас был, вот. И как дело. Толик очень уникальный поэт и человек, который пишет очень много стихов постоянно всю свою жизнь. Я считаю его одним из лучших андеграундных, поскольку его мало кто знает, поэтов Украины. И он является несменным э, автором всех текстов. Сначала это были стихи, но потом он начал говорить, ты все мои стихи коверкаешь, делаешь из них тексты песни. И он начал писать уже сразу тексты ты песни. Куплет, припев, все. Так вот, для этого, когда мы просто собирали альбомы, э, стихи, написанные Толиком в, за определенное время, например, за год, мы их записывали, делали альбом, назывался. То теперь так повелось с альбома. Первый концептуальный альбом у нас был бит Бит, ну, гибернация, а после гибернации был бит-он. Ну, бетон, но только включение бита по-английски. Бит-он, mm -hmm. включение бита. Он был более... Почему он именно бетон? Потому что э, до этого, за это время, я сделал электронные варианты этих песен, а потом уже музыканты слушали электронные варианты и перекладывали это все в живую и играли, ну, как про продержи там или какие-то еще группы делали. Так вот, тактика у нас выработалась с этого такая начало всего действия. Толик, мне на день рождения, мне на день рождения 29 октября, день рождения Комсомола, бывшего Советского Он приходит ко мне как друг мой детства и друг мой настоящий, приходит ко мне на день рождения, чаще всего на день рождения. И дарит мне спорник текстов, и уже есть название, например, приблизительно, альбома. О, я представляю, да. как вы это родили. Да, мы, это, он постоянно, раньше он так периодически, а потом Потом Это началось по-другому. Да, мы, например, мы, например, год обсуждаем какую-то тему с ним, ну там в, при встречах. Он так придумывает, придумывает, потом бах, говорит, не получилось у меня то, что мы пишем. Вот я другой написал альбом. Или, говорит, получилось. Вот такой, как мы приблизительно обсуждали тему. Потом. Какая его судьба в дальнейшем? Потом мы собираемся группой, до 2002 года мы собирались с ним как базитаристом группы, а после, уже был другой базитарист, музыкантами другими, Собираемся в наших репетиционных базах, где мы были на репетиционных базах. И музыканты это и сейчас, до этого времени, все так же происходит. Музыканты начинают так называемые шаманить. То есть они играют какие-то импровизации по типу джазовых, ну не, не джаз, а просто импровизации. Mm -hmm. бас играет что-то свою, какую-то мелодию, гитарист другую, клавишник третью. Может начинать клавишника поддерживают другие музыканты. Может начинать барабанщик вообще его поддерживает бас-гитарист. Может, э, у нас был альбом, ну, будет он называется он альбом. Э, Пал его, Пал его альбом. Мы его ну, уже записали пол, uh -huh. половину. Пал да. его это в переводе топливо с украинского uh -huh. и по, -по полицей Пал его. То есть есть uh -huh. жар жаргонное слово такое. Да? Он ростаманский такой альбом, украиноязычный. В последнее время мы практически все украиноязычные делаем альбомы в связи с ситуацией. Так вот... Э в этом впал его, например, начинали девчонки из группы Стребожевнуся, есть такая группа Стребожевнуся, они поют автентичную музыку, группа Древа их учит, вот помнишь, и там на горе, mm -hmm. и они начинали спевать и распевывать песни, и тогда мы на них накладывали музыку, то есть разные ходы. Они играют, играют, что-то импровизируют, а я рассматриваю тексты, которые есть, раз, какой-то подошел, оп, начинаю петь, они играют, я пою так-так, разложил их. А теперь давайте динамично припев. Раз припев, а теперь оп, И вот построю... так у нас творится певная композиция. Да, да, певная композиция. А Я потом цикала. она аранжируется. Делается вступление, делается соло партии, там, трубы, саксофона, клавиш. Или соло гитары, или бас гитары, или какие-то напевы, вокалы. У нас два вокала. Я и Оксана Дронова, бэк-вокалистка, дабл-вокалистка наша. Мы распеваем с ней партии, например. То есть и песня начинает рождаться. Вот когда рождается песня, сейчас у нас к счастью появилась возможность у нас есть своя собственная студия, называется она «Аней». Всех музыкантов, которые хотят играть и репетировать, приглашаем. Это самая большая репетиционная точка в центре Полтавы, на парк Коммуны 29, почти за ЦУМом. И там уже у нас студия звукозаписи. Вживую мы можем вот так репетировать, а так как у вас за стенкой в специальной комнате, стоят компьютеры, запись, и все можно сразу записывать. Ой. Поэтому, почему я. кстати, я, до речи, не знала. Дуже дякую за информацию. Два с половиной года, уже три года этой студии уже. Мы ее сами сделали. Все ребята, наши музыканты, сами ее заглушили, сделали свет, провели звук, сделали всю аппаратуру. Купили. Там у нас стоит аппаратура. Ребята, полтавские команды, практически все, но основная масса команд, которые серьезно занимаются, у которых нет своей репетиционной базы, они репетируют у нас. А вечером мы пишемся или в выходные дни, и мы записываем коллективы вживую. Мы можем записать 14-16 каналов одновременно, 16 микрофонов и все, и записываем. И к чему это все веду? И к счастью, вот когда эта песня рождается, раньше я писал там то на диктофон, там потом в телефон писал, представляешь? А теперь оно у нас, мы начинаем репетицию придумывать, мы нажимаем кнопку, оно там пишет все в ряд. Мы, и у меня А потом остается. с этого вы его вытягивают. Нет, мы Что? берем его, и все музыканты, которые уже из транса вышли, они же забыли на следующий день. Ноты же мы не пишем, ноты мы записываем. Ну, а вас я записано. А, он вы записан. Я я на следующий день да, показываю следующие репетиции, и они классно. все вспоминают. И поэтому у нас процесс творчества пошел быстрее. Так вот, следующий этап – это рождение песни и ее отработка. Мы их играем, играем, играем и выигрываем, так называется. Не побеждаем, а выиграть. Песню надо выиграть, чтобы она хорошо, что каждый должен знать, где кто вступает, где окончание, какая кода, какое начало, где соло, в каком куплете соло трубы, в каком соло гитары, в каком там распевке. Может, Оксана остается одна вокалом, может, клавиша остается вокалом. Все это мы выигрываем, а и после этого Альбом мы предоставляем зрителям и слушателям на концертах. Мы начинаем потихоньку, например, играем старую программу, добавлять новые. Или берем и делаем концептуально полностью альбом, который отыгран. Мы делаем концерт четко этого альбома, от начала до конца, как в записи. Да? Потом с этим альбомом мы начинаем ездить из нашего города в другие города, в клубы. После клубов паралельно ми їздимо на фестивалі по Україні і граємо ці пісні, найхітове відбираємо, тому що фестиваль надо, самые Там В клубі можна на 2 години ростинути програму, медитирувати, діти медлітні. Mm -hmm. На фестивалях там 6-8 пісень, максимум до 10, чітко бадьори, щоб танцювали. До речі, хотіла вас запитати: а да. ви побували в багатьох містах України, навіть за кордоном. Яке місто вам найбільше сподобалося? Ну, Львів ну, Київ. Львів і ну, Київ, Київ, так? Ще об'яснюю, тому що. Ну, Публика вообще вся приходит на нас культурная публика, но я вам честно скажу, в сторону юга и востока люди не особо, а в сторону центра и западной Украины. На фестивалях очень прекрасно, в Карпатах везде, это Славский Рок, вот в Бандерфест мы были, прекраснейший Бандерштадт, мы участвовали в фестивале, прекраснейшие люди, зрители, слушатели, культура, там фестивальная очень серьезная. В Полтаве тоже неплохо, полтачанина знают уже десятилетия. Некоторые из маленьких детей выросли уже, у которых свои дети есть. К нам же на концерт... до вас долучаться, Но, до вашего уборта. Да, так и есть, так и бывает. К нам на концерты ходят наши дети, ну, дети наших музыкантов ходят. Это такое движение семейное практически. Жены приходят на концерты в клубы, когда мы в Полтаве играем. Поэтому полтавская публика нас знает, уважает. И как бы есть специальный, я даже больше скажу, одни юноши приобщаются и девушки, потом они зрелые становятся, потом они стареют и уже не, не, ну, не приходят на концерты. Появляется новая молодежь по 17-16 лет, а мы все играем, играем для всех. Так вот, я не досказал дальше. Следующим этапом нашего творчества это идет запись альбома. Запись альбома заключается из двух частей состоит. Первое это саунд накопление. То есть мы берем. Раньше мы на чужих студиях писались, даже на очень серьезной студии последний альбом мы записали, студия Буторина, о, студия Розанова. Это мы в студии Буторина написались, mm -hmm. когда то еще не было компьютеров, было порта студии такие махи японские, псевдокомпьютер маленький, но туда записывались уже дорожки, и все интересно было. Студия Розанова мы записали по два года назад альбом Байдан Разрыта могила. Это студия очень дорогая, несколько миллионов миллион долларов, она стоит на Есть в Полтаве. Там можно записываться музыкантом, туда приезжают из разных городов и за границы. Нам удалось там делать запись самое уровневое качество. Саунд накопление. То есть мы подорожечно пишем барабаны, бас-гитары, клавиши, вокалы, трубы. Mm -hmm. Все это пишем подорожечно. Эти студии звукозаписи отдают нам все эти дорожки, или, как мы. Около восьми лет мы писали на студии Сергея Егорова, такой есть клавишник бывшей группы Краян, очень прекрасный наш друг, прекрасный человек, передаем привет. И всем, кого я упоминал, и Толю Говорю, тоже передаем привет. Так вот, мы с ним делали саунд накопление и с ним садились и сводили альбом. А вот следующий этап – это сведение альбома, он занимает больше всего. Если, например, придумывать песню можно придумать за 15 минут, я не знаю, сколько Толик пишет стихи, но он дает их всех группой сразу. То есть, если обыгрывать их можно несколько месяцев, и там неделю, например, до полугода. На концертах мы отыгрываем их до полугода. Саунд накопление, поскольку оно дорогое, мы у, у Розанова, поскольку это очень дорого сильно, и мы сделали саунд накопление за 12 часов. 6 часов один день, 6 часов другий день. І записали 14 пісень. Це це досить об'ємно, да, так? Очень. І дуже швидко, да, так розумію. Ну, У нас вони були виграні вже, і ми без репетицій, без таких дублей, ми зразу. Ну, да, ну, да, да. А от свіді вже два роки продовжається до сих пор. Только ми да, Ми сводили. ми, ну, більше сводили свободи. Альбом Наташа Атомний Бог. Можете послухати у нас на сайті. це концептуальний альбом. Там 17 песен, Там я вообще не пою, там Оксана Дронова, Вишня, она э, является там, она играет героиню, там немножко не похожа на группу Android. это такая mm -hmm. как арт, называется Spoken Word этот стиль, это разговоры, читание всяких каких-то шизофренических стихов под специальную музыку документативную и разную. И вот мы его сводили с Валерой пять лет, пять лет и выпустили. И последняя точка всего этого дела, это выпуск официального номерного альбома, вот этих восемь. У нас первый альбом номерной 98 год, потом был большой промежуток, следующий альбом 2006 год, 2008, 2012, 2014, 2015, и вот сейчас будет 2016. Я вас хочу трешечко зупинити, мне очень интересно с вами общаться, но у нас осталось очень мало эфирного часа. Я хочу просто сказать, закрыть эту тему сразу. Давайте, Давай. давайте. Так вот смотри, этот процесс длительный, но мы все делаем одновременно. То есть Теперь, кажется, это непрерывно. Почему? Объясняю. От, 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 отталкиваемся назад. Сейчас мы готовим к выходу альбом «Майдан. Разрыта могила» и альбом «Палыва». Придумываем альбом «Боротьба». Играем альбом «Майдан. Разрыта могила» и «Палыва» на концертах. И готовим к накопление альбома «Палыва». Уже оно есть, мы его сводим. Идет сведение, параллельно, мы параллельно сведение, и параллельно. в альбоме вот это все вот Все, так, да, сразу. Оно все сделано. Потому что мы постоянно выпускаем, потому что тот альбом, который мы сейчас выпустили, мы его придумали, Пеха придумал 5 лет назад, мы 3 года назад начали его играть, и теперь мы уже их практически не играем и выпускаем. Это у нас точка в творческом процессе. Начало рождения Толика стихи, подарок мне, потом придумывание песен, раскрутка их на концертах, потом саунд накопление запись, выпуск альбома. Все, мы закончили, идем дальше, следующее делаем Теперь только мне на день подарил новый альбом. Не скажу какой. И мы теперь и будем снова и Да, вот выходить. этот «Боротьба» — это новый альбом совершенно. Он украиноязычный, он про про уже про независимость, про войну с Россией, там ну, много интересных таких штук. Актуальна тема будет в и, этом альбоме, да? Так? Да, так, да это самое цикл. актуальное, потому что, поскольку мы, ты же понял, процесс занимает три года, и наш альбом, когда выходит, он уже не очень популярный. И вот мы Предпоследний альбом наш мы выпустили «Мобильная слизь», «Мобайл Гу» называется. Все, все песни про мобильные телефоны, англоязычные. И мы выпустили его в прошлом году, а уже же кутуальный, уже поменялось время. Мы его делали до войны, до всех этих событий, до революции гидности, но не успели выпустить. Задавай вопрос. А, мені хотілося завжди запитати. Ви судинний хірург вищої категорії, да. так? Плюс ви ще й фронтмен гурту. Як ви це все можете поєднувати? Взагалі, ви відпочиваєте чи не відпочиваєте? Очень мало, я... <laughs> Як <laughs> поєднати? Зачем? Дайте рекомендації. Ми ж кацинічні люди, я хірург Тому цинічні люди, я так говорю, що ми віддохнемо після смерті. А до этого надо жить и жить быстро. Вот для и для и Мы должны жить быстро и качественно, и желательно творчески. Поэтому днем, утром и бывает ночью, когда я дежурный по работе, я раб, занимаюсь медициной. Вечером после работы в выходные дни. Ілі теж очі я займаюсь музикою. А не бувало не бувало такого, що на роботі, наприклад, у вас там крутиться якась пісня в голові, там щось не, тільки от приходити на роботу, там окремо не, за бува, свою засува, Коли Ми придумуємо пісню і вона хіт, то на день утром вона вже крутиться в мене в голові. Ні, хочеться працювати, вона крутиться все ям в голові. А, крутиться в голові. У нас ну, немає такого, хочеться, не хочеться працювати. У нас треба тільки працювати і все. И ну, Мені здається, з вас треба просто брати приклад. І ще, ви в в знаєте, як раніше там курси, тайм-менеджмент проходять, як правильно розподілити свій час. Оце про вас, мені каже. Ну, так. Да. В принципі, ми, ми достаточно правильно, поскольку Это все надо скрутить, и за всем этим надо наблюдать, потому что без... Они, у меня музыканты дети малые, они без меня не очень сами функционируют. То есть, когда я прихожу, все включается и быстро работает. все. Когда меня нет, они отдыхают, курят, там смотрят, валуются и все играется. Но состав у нас достаточно Такой плотный уже и давно барабанщик играет вообще 12 лет с нами уже. То есть достаточно там, 8 лет, 7 лет, 10. Мы друг друга уже чувствуем. и поэтому песни придумываются быстро. Потому что так как джазовые музыканты, импровизация, они друг другу раз перебросили темку, информацию и все пошло. Хотела б потрапити э, до вас на оцей весь процесс. Легко, я думаю... Приходите, ми приглашаем ваши всех гостей. Мы делаем бывает відкрытия репетиции на неї. У нас понятно. Бывает відкриті репетиції. Да. Ой, як круто. Можна Треба приходи... побувати. С удовольствием приходите. Я даже прекрасно рассказываю Садятся люди. Там у нас есть специально. большая у нас такая же большая комната большая и там есть место где есть лавочки и сидятся люди за что возле шторки как в театре mm -hmm. и мы начинаем играть я говорю ребята сейчас вы будете присутствовать при рождении песни вот текст смотрите вот музыканты его не слышали начинайте играть Они играют, а у этого техники не подходит, вот этот раз, и все, и пошло мы отрабатываем. Какой цікавый товар процесс. Ну, я дуже вдячна вам за розмову, что вы завітали до нас зранку, ранку, дуже приятно з вами спілкуватися. Побажайте, можливо, всім вдало хорошего дня. Не часто в прямому ефірі. Я хочу, Тому... да, я хочу пожелать і общее, и концептуальне. Первое, конечно, всем хорошего дня, хорошей недели. Прекрасного лета, ведь уже начинается лето, уже последние дни весны. Сейчас наконец-то дожди закончится, все на речку, на моря и все, и все будет прекрасно. Всем хорошей недели прекрасной, нам тоже хорошие работы. А глобально я вам хочу пожелать о том, что: А, первое. Никогда не расстраивайтесь. Меньше спите, меньше смотрите телевизор и втыкайте в интернет. Больше делайте А. Или помогайте людям, работайте на благо общества разными средствами, своими профессиями, как вы можете. И не забывайте все-таки о творчестве, потому что творчество человека облагораживает и возвышает немножко. То есть не существуйте ради того, чтобы поесть, попить, ну, заняться какими-то делами и накопить денег. На самом деле, ведь мы останемся в прошлом, в прошлом мы останемся и будем в будущем и вечно и по нашим творческим делам. Конечно, и по работе, но по творческим делам, мне кажется, это более, скажем так, Небесні дела, не мною <гум> дякую, дуже гарне побажання. Дякую вам далого вам. дня. Шановні полтавці, що ж отримала максимум задоволення від спілкування з Андрієм? Я вважаю, що ви також почули нас з екранів своїх телевізорів. Корисні поради від творчої людини, неймовірне задоволення, драйв. Я Просто вас закликаю, щоб ви побували на їх концерті, відчули дійсно цю енергетику. Бажаю всім вдалого хорошого дня! І хочу ще раз нагадати, що сьогоднішнім гостем нашої ранкової програми був фронтмен групи Онейроїд Андрій Боркунов. Що ж, не перемикайте, всім вдалого і хорошого дня! Буде цікаво!